На самом деле природа в Америке тоже безумно красивая. Я не скажу, что там как-то у нас в России она красивее, да, или в Америке красивее. Она просто разная, и Америка тоже на самом деле очень большая, разнообразная. В Америке есть что посмотреть по природе, здесь тоже очень красиво. Но чего мне точно не хватает, так это вот этой дикости природы, да. То есть у нас все места, грубо говоря, общие. То есть ты можешь прийти в лес, поставить палатку, и тебе никто ничего не скажет. То есть практически нету таких зон, которые были бы, ну, недоступны где-то поночевать.